Ну что, поменял масло. Почистил эту сетку. Все, поддоне помыл, значит, там видео на YouTube уже есть. И результата 0. В лоске там не булькает сверху и все. Масло. Разобрал все трубки здесь и начал продувать. Все продуваются, кроме вот этой, которая выходит наверх. В глазок брызгает. Вот эта трубка не продувалась. Вот здесь вот стоит клапан в середине. В середине стоит клапан, чтобы, наверное, не сильно давило все масло полностью наверх. Чтобы еще масло идет сюда вот. Механизмы петлителя, двигателя ткани. Вот эти механизмы идет еще. Трубка идет. Поэтому, чтобы продавливало. И тут еще трубка идет. Но эта трубка продулась. Эта трубка продувалась и закрутил обратно. Значит, вот здесь клапан взял вот эту вот проволочку. Он улетела. Вот это разобрал, сейчас не могу показать. Рассоединил эти шланги, поснимал с этого клапана. И там подпружиненный шарик внутри. Взял этой шпилькой, короче, шарик этот потолкал, ВДшки туда налил и начал, разработал его. И сейчас все дуется. Демонстрирую. Так, слышно, как шипит, слышно. Так, вот такая вот, значит, кухня. Кроме того, что маслонасос начистить надо, еще и проверять, не забиты ли трубки и вот этот клапан. Ну, там видео добавлю, другие видео по этой машине, ссылки добавлю. Посмотрим другие видео по ссылкам. По этой машине именно. Замена масляного фильтра, сливаем масло. Ну и потом уже окончательно прошивка. Прошивка этой машины.